В сентябре состоятся выборы депутатов Государственной Думы. И сегодня, по сути дела, о подготовке к этому важному политическому событию. Я Рустем Ахмадинуров. Здравствуйте. Явка будет где-то сопоставима с явкой в прошлый избирательный период. Никому не секрет, что ли, все-таки внутрипартийная борьба тоже идет. Экономическая ситуация в постковидный период может повлиять на избирателя? Так или иначе, все политические партии будут предлагать какие-то социальные изменения, преимущества. Некоторые, наверное, будут чисто из популистических целей играть на амбициях избирателей. Сейчас очень большой запрос на людей, которые активнее, не только везде во всем соглашаются. Лучше все-таки продвигать свои политические позиции не вбросом компроматов, а предложением своей какой-то позитивной программы. Это куда больше конкурентное преимущество, нежели черный пиар. А каков сейчас вообще уровень доверия выборам? Своих наблюдателей отправить, таким образом увеличить свои возможности по контролю за чистотой и прозрачностью выборов. Скорее всего, будут также представлены в парламенте «Единая Россия», ЛДПР, КПРФ, «Справедливая Россия». Файда не себе, а файда республике, гражданам, людям. Традиционно, задолго до официального старта предвыборной кампании, политологи, социологи делают прогнозы. Каковы же перспективы и возможные сценарии? Сегодня у нас в гостях политолог Арсен Шаяхметов. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, ваш прогноз, который вы сделали перед предварительным голосованием правящей партии «Единая Россия», наделал много шума, потому что, во-первых, там были названы конкретные фамилии, а во-вторых, многие из них действительно получили поддержку на предварительном голосовании. На основе чего вы сделали этот прогноз? Сложно назвать это, собственно, прогнозом. Это скорее анализ той конфигурации, которая сложилась на предварительном голосовании. В первую очередь там выделяются действующие депутаты Государственной Думы, которые, естественно, хотели переизбраться в следующий созыв. Потом я выделил еще некоторых таких медийных личностей, известных представителей средств массовой информации, спорта, культуры, которые тоже традиционно в нашей стране избираются в Государственную Думу и вообще являются активными деятелями политики. Третий такой вид кандидатов, которые я выделил, это, в общем-то, системные политики, те, которые уже давно в политической жизни, которые работают депутатами или избираются из, например, действующего состава администрации главы или министерств, ведомств. И, конечно же, всегда есть молодежь, есть люди, которые только стремятся войти в политическую жизнь. Такой некий пятый вид, если так можно сказать, кандидатов, такой будущий резерв, возможно, а некоторые сейчас могут избраться или, по крайней мере, заявить о себе, он скорее на перспективу. Если говорить о медийной активности, то, допустим, Динар Гильмудинов, который фактически, получается, победил в Стерлитамакском округе, он имеет и негативную достаточно у автолюбителей реакцию. И почему он получил поддержку? Или любая активность, любая известность, она в плюс кандидату? Я бы не сказал, что черный пиар – это тоже пиар. Все-таки, особенно сегодня, очень важное значение имеет то, насколько ты действительно популярен или, по крайней мере, твои идеи приветствуются в широкой общественности. Что касается Динара Гильмудинова, то все-таки он уже давно встроен в такой административный аппарат нашей республики, несмотря на то, что он все-таки представляет такую федеральную ветвь власти. Но вместе с тем он достаточно известный и заметный персонаж, он активно общается с жителями в социальных сетях и, собственно, давно не скрывает свои симпатии Единой России, поэтому, на мой взгляд, удивляться его избранию не приходится. Здесь скорее нужно говорить о каком-то аппаратном весе, нежели о широкой популярности среди масс. Но вместе с тем, мне кажется, что Динар Гильмудинов обладает таким административным ресурсом, неким влиянием в кабинетах, если так можно сказать, и поэтому, думаю, его перспективы избрания в Государственную Думу можно расценивать оптимистично. Если говорить о таких персонажах, которые уже давно избираются депутатами, как Павел Качкаев, Римма Утяшева, ведь, в принципе, в обществе на самом деле назрел, как мне кажется, запрос на обновление. А почему избиратель в данном случае на праймерис, на предварительном голосовании,
оказал поддержку этим кандидатам? Помимо существующего действительно запроса на обновление, опять-таки можно подчеркнуть, что есть ряд политических деятелей, которые уже давно существуют в этом политическом поле, которые сформировали репутацию и административный ресурс, свой какой-то аппаратный вес. Поэтому здесь превалирует скорее их поддержка со стороны, допустим, администрации региона, возможность продвигать интересы республики в федеральных кабинетах, лоббировать интересы нашего региона. И поэтому здесь скорее можно говорить о такой административной поддержке, нежели о какой-то там всенародной любви, которая обаяла этих кандидатов. К тому же, часть из них наверняка пойдут по партийному списку, и в таком случае не требуется достаточно широкая поддержка со стороны общества. Достаточно вот представить такую некую свою программу руководства региона, которая позволит в дальнейшем рассчитывать на сотрудничество. Ну, Рима Амировна Утяшева все-таки, наверное, за счет своей принадлежности к врачебному сообществу. Ну, здесь мы можем говорить еще о событиях последнего года. Конечно, ковид и вся эта история, связанная и с волонтерской поддержкой, в настоящее время получили такую большую узнаваемость, большую медийность. И несмотря на то, что они уже, может, многие годы существовали в таком республиканском политическом поле, сейчас они уже обретают и ресурсы, и поддержки со стороны общества для того, чтобы реализовывать в дальнейшем свои программные интересы. Как вы считаете, предстоящее голосование вызовет интерес в обществе? Не скажется ли та же пандемия на явки избирателей? На мой взгляд, здесь нужно немножко разделять, потому что все-таки выборы в Государственную Думу, они традиционно не очень популярны в нашей стране среди избирателей. Почему? Потому По сравнению с президентскими. Да, по сравнению с президентскими и даже в сравнении с региональными. Потому что избиратель, он всегда старается голосовать или проявляет активность там, где он считает, что действительно это там центр силы, центр принятия решений, институт, который там намного влияет в нашей стране. Увы, в последние годы Государственная Дума у нас таким не является. Избиратель видит, что многие решения принимаются непосредственно президентом или в администрации президента, или на уровне руководства регионов, а вот представительные органы власти, они несколько потеряли такое свое влияние. Поэтому в общественной среде выборы в Государственную Думу или даже в наш местный Курултай Госсобрания, они традиционно не показывают такую явку, которую показывает вот выборы в исполнительные органы власти или выборы первого лица. Поэтому на сегодняшний день можно отметить, что скорее явка будет где-то сопоставима с явкой в прошлый избирательный период. В 2016 году. Да, там в 2016 году явка составила 48%. Ну, я ожидаю, что сейчас будет примерно так же. Вряд ли она опустится значительно ниже, потому что в этот избирательный цикл опробована система электронного голосования, что, на мой взгляд, несколько расширит возможности для избирателей голосовать. Ну, и трехдневная плюс еще. Ну, в нашей республике нет электронной формы, у нас только трехдневная форма. Да. Естественно, трехдневная форма, она тоже дает больше времени для избирателей на голосование, но вместе с тем, на мой взгляд, она не является таким существенным фактором для повышения явки, но при этом она снижает прозрачность выборов. Избиратель тоже на это обращает активное внимание, потому что если, на его взгляд, выборы недостаточно прозрачны, он также не стремится туда идти, потому что понимает, что все может решиться в каких-то других уровнях. Да? Поэтому, на мой взгляд, трехдневное голосование, как форма голосования, оно больше может снизить явку, нежели ее повысить. Какие сценарии вообще вот вы видите в предстоящих выборах в Госдуму? Ну, сценариев, на мой взгляд, не так уж и много, потому что мы все предполагаем, что наверняка те 4 парламентские партии, которые сейчас есть, они плюс-минус сохранят свое представительство, потому что в целом система, она сейчас заточена на сохранение того, что есть, на некую консервацию, поэтому она не приветствует появление каких-то либо новых политических сил в Государственной Думе. На мой взгляд, возможно, мы увидим некое представительство новых партий, например, как «Новые люди», и, возможно, в качестве одномандатников пройдут и представители других малых партий. На мой взгляд, все-таки нынешняя партийная система, она находится в неком поиске идей, в неком кризисе, и поэтому говорить о том, что какая-то новая партия выстрелит, резко предложит какую-то свою новую программу, на сегодняшний день говорить не приходится. Ну и также мы видим, что государство, в общем-то, ограничивает участие некоторых, так сказать, нерукопожатных кандидатов, которые могли бы получить какую-то долю поддержки среди общества, поэтому мы их не увидим в Государственной Думе. Ну и ряд социально-демократических либеральных партий, в общем-то, утопает в таких вот своих междоусобных скандалах и пока что не может аккумулировать своего избирателя для того, чтобы набрать какой-то минимальный процент для представительства в Государственной Думе. Многие политологи прогнозируют достаточно оживленную борьбу за избирателей в одномандатных округах.
какие округа могут быть наиболее конкурентными вот из тех 6, которые у нас в республике определены по выборам в Госдуму? Традиционно в республике по одномандатным округам какой-то такой острой конкуренции и оживленной борьбы не наблюдается. Она больше присутствует до непосредственно самого голосования, когда происходит вот такая вот агитация в СМИ, когда происходят там выбросы компроматов, споры конкурентов. Вот тогда действительно есть какая-то такая оживленная конкурентная борьба, но на стадии уже непосредственно голосования как-то результаты оказываются более предсказуемые, чем непосредственно вот в этом предвыборном флёре. Ну, на мой взгляд, вот Нефтекамский избирательный округ, он такой у нас традиционно, ну, не сказать, что оппозиционный, но в нем представлены разные политические силы, поэтому он такой наиболее конкурентный. И мы видим, что большое количество и наблюдателей туда стягивается для того, чтобы лучше понимать обстановку, которая происходит. И, собственно, конкуренция, которая там оказывается, она вот такая наиболее оживленная. Стоит ли нам ждать волны компроматов? Это всегдашний спутник любой предвыборной кампании, безусловно, это будет, и будет, на мой взгляд, активно производиться. Вопрос, насколько это может повлиять на действительно итоги выборов, на мой взгляд, что лучше все-таки продвигать свои политические позиции не вбросом компроматов, а предложением своей какой-то позитивной программы. Это куда больше конкурентное преимущество, нежели черный пиар. Экономическая ситуация в постковидный период может повлиять на избирателя? И как? На мой взгляд, это, собственно, основной фактор, который будет определять программную повестку этих выборов. Не случайно, собственно, и президент Путин в своем послании наибольшее внимание уделил именно социальной политике, социальным аспектам. Поэтому, так или иначе, все политические партии будут предлагать какие-то социальные изменения, преимущества. Некоторые, наверное, будут чисто из популистических целей играть на амбициях избирателей, предлагать какие-то свои социальные или экономические меры. Ну и к тому же мы видим, собственно, что экономическая ситуация пока не становится лучше, происходит рост цен, который, конечно, будет так или иначе влиять на мнение и на настроение избирателей, потому что, в общем-то, жители нашей страны соскучились по такой нормальной жизни, по экономическому росту. Многие из них хотят, чтобы уже наконец наладилась жизнь, восстановился тот опыт жизни, которым мы все жили до наступления коронавируса, чтобы быстрее восстановилась экономика. Поэтому для партии это, конечно, благоприятное поле для привлечения своих избирателей именно на основании социально-экономической повестки. Ваш прогноз на будущую думскую кампанию в стране и в республике? На мой взгляд, какой-то существенной конфигурации не изменится. Те политические силы, которые были представлены в Государственной Думе от нашей республики, в целом в процентном соотношении плюс-минус они сохранят свои позиции. Наверняка изменится по персоналиям состав кандидатов и от «Единой России», от других партий. На мой взгляд, это связано с тем, что, в общем-то, существует понятный запрос на обновление. Ну а также нашей региональной администрации требуется больше лоббистское представительство для того, чтобы продвигать интересы республики. Разумеется, некое изменение по персоналиям сохранится, но вместе с тем общая такая повестка, она останется прежней. От республики Башкортостан, скорее всего, будут также представлены в парламенте «Единая Россия», ЛДПР, КПРФ, «Справедливая Россия». Ну и, возможно, продвинутся несколько кандидатов от таких малых партий, ну, например, в качестве одномандатников. Сохранит «Единая Россия» партия власти парламентское большинство? Большинство-то оно, конечно, сохранит. В общем-то, под «Единую Россию» настроена вся наша политическая система. Но говорить о каких-то там существенных, допустим, понижениях или повышениях партийного представительства в Государственной Думе, на мой взгляд, говорить не приходится. Плюс-минус все останется так же. Спасибо. Это был политолог Арсен Шаяхметов. Он считает, что, в принципе, представительство парламентских партий в будущей Государственной Думе сохранится, а «Единая Россия» продолжит доминировать. Но все решать вам, избирателям. Вы смотрите программу «По сути дела», и сегодня мы говорим о предстоящих в сентябре выборах. Готовятся к ним и общественные наблюдатели. Здравствуйте! Сегодня у нас в программе «По сути дела» председатель регионального отделения Ассоциации по защите избирательных прав, гражданский контроль Аббасов Валерий Османович. Здравствуйте! Здравствуйте. Валерий Османович, у нас в этом году достаточно напряженное лето и осень, выборы в Государственную Думу, федеральные выборы. Как Ассоциация по защите избирательных прав будет
контролировать эти выборы. Планируете вы это? Да, обязательно. Дело в том, что этой деятельностью мы занимаемся уже более чем 10 лет, возглавляет ассоциация на федеральном уровне Александр Семенович Брод. А мы каждый период избирательные процессы организуем своих активистов. Они вот на базе гильдии российских адвокатов мы ситуационный центр организуем, юристы, ну, в том числе участвуем в работе общественной палаты. Сколько человек участвует в наблюдении в республике? Запланировано не менее 7 тысяч человек. Это на базе общественной палаты создан общественный штаб. И практически более чем 4 тысячи наблюдателей уже получили обучение, каким образом все это наблюдение организовывать. И по всем районам продолжается эта работа. Лекторы выезжают на месте, по 100 человек набираем, и лекторы обучают их, как за избирательным процессом наблюдать. Можете сказать социальный портрет вот этих наблюдателей? Вы знаете, по закону это лица от 18 и выше, но в основном более-менее активные это от 40 до 55 лет. Это люди сами желанием записываются, есть специальные номера, там общественная палата, записывается заранее, приходят, мы их берем на карандаш, а потом отправляем группу, где они будут обучаться. А какая мотивация у этих людей? Насколько я понимаю, это общественная работа. Да, совершенно верно, да. Знаете, мне так кажется, что люди просто хотят увидеть, как на самом деле все происходит. У нас же дело в том, что очень много разговоров после выборов. Сначала, когда вот не идут голосовать, не идут наблюдатели, а потом рассуждают, что там происходило. Ничего не видел, ничего не слышал. Мне так кажется, люди хотят своими глазами увидеть, как все это происходит. А каков сейчас вообще уровень доверия выборам? Знаете, мне так кажется, что она повышается, и если вот взять последнее общероссийское голосование по Конституции, да, там же понятно, что период пандемии и так далее и тому подобного, даже в этот период уже было больше количество людей. А вот нынешние выборы, мне так кажется, что активность у людей разы будет выше. В этом году Госдума приняла решение, что планируется в связи с пандемией трехдневное голосование. В этой связи многие политические партии или ряд политических партий высказывают опасения, что будет возможность манипуляции со стороны организаторов избирательного процесса. Не повредит ли это честности, прозрачности выборам, как вы считаете? Мне так кажется, нет. Дело в том, что некоторые политические партии изначально как бы подготавливают некий такой фон для недовольства. Это такая мода, такая общероссийская, да? А 3 дня чем мешает это? Вот человек строен как? Он первоначально говорит, да вот мне сегодня надо вот туда, не могу, я вот уехал в деревню и не буду пойти голосовать, да? А когда 3 дня, ничего не мешает человеку прийти проголосовать. То есть для граждан это очень удобно. Конечно, для организаторов избирательного процесса, лица избирательной комиссии. Более затратно. Да, затратно. Нас там наблюдателей, юристов, которые будут за этим наблюдать и так далее. Конечно, для нас это трудновато. Да? Хотелось бы, чтобы 1 день. Но поскольку пандемия, все-таки безопасность граждан, здоровье граждан, это прежде всего, конечно, да. Поэтому я никаких сложностей не вижу. А спекулировать на чем угодно могут. Сами политические партии, вы, насколько я знаю, возглавляете и межпартийный совет региональных отделений политических партий. Сами политические партии готовы к честной борьбе? Мне так кажется, да. Дело в том, что недавно же подписали соглашение Общественной палаты и между региональными отделениями политических партий как раз об этом и о том, что сами политические партии делегируют своих наблюдателей еще. Получается следующее. Партии имеют право выставлять своих наблюдателей сами и еще через общественную палату, поскольку федеральный закон общественной палаты субъектов делегировал полномочиям, чтобы они направляли избирательные участки именно наблюдателей. То есть те партии, которые делегируют сейчас своих наблюдателей через общественную палату, получат 2 наблюдателей. Двойной контроль. Да, вот те, которые на самом деле желают, чтобы это прозрачно было, те партии, которые
хотели, чтобы увидеть, чтобы на самом деле реально что произошло, да, они воспользуются своим правом и возможностью общественной палаты. Но, к сожалению, Не все в этих получили, мероприятиях из парламентских партий участвовала «Единая Россия», а другие парламентские партии по каким-то причинам не участвовали. В моем понимании, я их не понимаю, это неправильно, они лишили себе возможность иметь еще дополнительных наблюдателей. Поэтому, когда вот однобоко рассуждение поступит нам, мы соответствующие оценки будем давать, что насколько это соответствует действительности. Тем более обучение, это, насколько я понимаю, бесплатно Бесплатно. Общественная палата проводит. Совершенно да? бесплатно. И ваша ассоциация. Совершенно верно. Это организовывается общественной палатой. Причем там не важно, это из какой партии. Там важен только конкретное физическое лицо, которое приходит, обучается, идет дальше наблюдать за выборами. Поэтому кому-то там больше внимания, кому-то меньше внимания здесь нет. Здесь открытый доступ. Могут даже сегодня, вот кто нас слышит, да, пойти, регистрироваться, своих наблюдателей отправить, таким образом увеличить свои возможности по контролю за чистотой и прозрачностью выборов. Как вы оцениваете прошедшее предварительное голосование или праймерис, говоря по-старому, «Единая Россия»? Это практически единственная партия, которая проводит за 3 месяца до выборов специальную такую процедуру по отбору кандидатов в Государственную Думу, в городской совет. Я очень положительно это оцениваю, поскольку «Единая Россия» в данном случае не только своих членов пригласил, а пригласил, кто желает. Пожалуйста, приходите, участвуйте и так далее. Да. И я посмотрел, честно говоря, что вот очень многие пожелали, там большое количество людей. Думаю, что это вот этот институт, то ли спонтанно возникший, то ли вот такое желание Единой России, все-таки открытость такое, чтобы, что они служат всем гражданам, это мне так кажется очень положительно. Отразится и потом. А то, что вот Единая Россия приняла решение, практически у нас в республике 3, а по России, по-моему, до половины проголосовала в электронном способом. Как вы считаете, вообще цифровизация избирательного процесса, насколько это правильное направление? Я считаю, что все-таки мир развивается, мы тоже. На сегодняшний день мы смотрим, практически маленький ребенок, что уже и бабушка, дедушка уже там сидят дома, 5 человек сидят вокруг стола, и все сидят в этих гаджетах. Там, То есть это веяние времени? Да. Более того, что мы все равно к этому придем. Во-первых, это облегчает жизнь самих людей, и во-вторых, все-таки с этим гаджетом ты не договоришься. Легитимность или прозрачность выборов еще и возрастет? Мне так кажется, да. Какой вы видите будущий состав Госдумы? Насколько вы считаете, он обновится? Насколько в обществе созрела, скажем, потребность в обновлении состава Госдумы? Мне так кажется, она обновится не менее чем на 50%. Более того, вот те процессы, которые происходят и внутри партии власти, и вообще в обществе в целом, да, вот ведь никому не секрет, что все-таки внутрипартийная борьба тоже идет. Сейчас очень большой запрос на людей, которые вот активнее, не только везде во всем соглашаются, да, активнее, инициативнее. И вот я недавно смотрел дебаты, да, мне очень было симпатично людей слушать, что все фактически говорили о том, что надо делать конкретно, что делать, людям как надо делать, каким образом улучшить жизнь людей. По-моему, на сегодняшний день это основная задача, и претенденты на депутатство, по-моему, во всяком случае, очень хорошо начали. Конечно, некоторые скажут, они всегда так говорят, они делают. Люди же как привыкли? Люди привыкли, что от этого меня будет? Какая польза? Да, какая польза? Вот мы говорим «файда», да? Вот, кто-то говорит, это хорошее слово, кто-то говорит, это плохое слово. Файда не себе, а файда республике, гражданам, людям. О чем идет речь? Надо ли идти на выборы? Обязательно надо идти. Вот те люди, которые говорят, что от моего голоса ничего не зависит, они глубоко ошибаются. Вот мне обычно говорят, что все равно же подсчитают, как захотят. Так если вы придете и свои бюллетени используете, но вот эта презумпция невиновности, откуда вы его возьмете-то? Так приходите, голосуйте. Все приходите. Как можно больше людей придет, и меньше будет вот этой спекуляции. Наша задача для того, чтобы все граждане, избиратели имели равные возможности прийти, спокойно проголосовать, реализовать свои права, чтобы никто им не мешал. И все.
На этом мы завершаем сегодняшнюю программу. Впереди вас ждет традиционный блиц, а я с вами прощаюсь. До встречи в эфире. Ваш любимый писатель. Наверное, Гоголь, Николай Васильевич с его ревизором. У меня их даже двое, это два в одном. Ильф и Петров. Кто оказал на вас самое большое влияние? Если говорить о личности, то, наверное, люди, которые меня растили, это во многом бабушка и мама. Но если говорить в профессиональном плане, то здесь на каждом этапе свои люди. И, конечно, это и учителя, и коллеги. Это моя родная тетя Роман Аббасова, это герой соцтруда, депутат Верховного Совета СССР. Что бы вы хотели поменять в себе? Немножко быть недобрее, чуть-чуть жестче быть. Лучше настроить свою жизнь для того, чтобы все успевать, и при этом успевать и жить еще. Есть ли у вас миссия в жизни? Мне кажется, что, как в том анекдоте, миссия есть у каждого, вопрос в масштабах этой миссии. У вас каков масштаб? Я о масштабах не думаю, я стараюсь каждый день делать все, что от меня зависит, а там будь как будет. У меня миссия нести добро, что бы ни случилось. Дело в том, что человек, жизнь настолько коротка, что на что-то отрицательное нет времени.